Оптимус Гинг. Слушай сюда меня, писюн. Засунь глист обратно и всунь. Ты охуевший, дурачок. Пошел ты нахуй, червячок. Я ебу твою тёлку, а ты пизду свою сосёшь. И чтобы знал ты, ты по будильнику не встаёшь. Что ты там сказал? Повтори. И жопу свою не соси. А ну, пенсионер ебучий, ты свой писюн старый в пампер заебись. А потом ты и собаку не забудь погулять. И ты хуйня. Ты кому это сказал? Айо, я здесь. Закрой свой рот, пиздец. Идиот. Что ты рассказываешь? В гараж пойди. Так, значит, папа помой уже машину. Ты. Вы закройте два рта, дебилы. Да и ты, швейка, закрой ебало. Шо, на работе дура не дала? Слышишь ты, Василий, ты баб моих не трожь. Лучше мне хавать приготовь борщ. Слушай меня сюда. Я твою тёлку ебать не буду. Это низко. На улице слизко. Мясо! Я куплю твой альбом, блядь! На улице не скользко, на улице сухо и мерзко. Чё ты друга моего обижаешь? По роже дам и улетаешь. Ты друга не трожь. Я его дядя не трогал. Ты мне слышишь, тут не тыкай. Иначе я твою тыкалка быстро закуярю. Возьми свой чемодан и засунь себя туда. В чемодан я не влезу, туда только хуй мой влезет. А знаешь, еще куда мой хуй влезет? Тебе в ноздрю, ты пизду. Я твою тёлку вот так вот делал. А ты ничего с ней не делал, потому что руки волосатые. Эй, ты чувачок ебучий, видишь эти тучи? Чтоб ты знал, надо быть оптимальный вариант. И потом экзамен ты не сдал. Слышь ты, коза толстожопая, иди дома себе хавать, готовь, кисель вари и его попивай. Эй, айо, удот, чтоб ты нахер сдох. Лучше отвали, пока не дал пизды. Ты пизды мне не дашь. Знаешь почему? Потому что ты дал бардак. Да. Что ты махаешь тут ногами? Ты, Вася, успокойся. Иначе я тебя успокою. Ноги твои закрою быстро. Эй, what's good, братан? Мы вдвоем остались. Хорошо посоревновались. Да уж. Неплохой был раунд. И после него неплохо бы в баню. Ладно, друг, пока. Пососи у меня. Да ладно, ну, уже. Блядь, уже. Да ладно уже, нормально. Тебя хоть как зовут? Виталик. Рогалик. Да ладно тебе. Иди ты нахуй, чмо. Иди, еби, блядь.